Да, все здравствуйте. Неплохой костер тоже сегодня. Как последние деньки теплых вечеров. В общем, про что я хотел-то сегодня. Ну вот у нас опять был такой спор здесь. Причем, по сути, не я в нем, как сказать, я только к нему присоединялся. Скажем так, спорили другие люди. То есть меня что удивляет? Опять же, спор был интеллектуалов, людей именно из сферы интеллектуальной. Меня удивляет просто некоторая позиция, например, что в России все плохо. Ну, знаете, вот хотелось бы, чтобы в России как бы было то, что там много вещей плохо, коррупционные и так далее, это известные вещи, что там неэффективности все эти. Я с этим абсолютно согласен. То есть сам к этому критически отношусь и долгое время к этому я достаточно критически относился. Меня немножко удивляет то, что не может быть все плохо, потому что, допустим, я привел пример Иннополиса, и мне сказали, что это то же самое потемкинские деревни. А оказалось, что потемкинские деревни это просто деревни, которые сделаны для показухи там в истории. И как бы, не знаю, честно говоря, я не был в Иннополисе, но выглядит все так, что там все-таки действительно был создан какой-то такой удивительный город, инновационный действительно, то есть где готовят какую-то будущую нашу элиту, вот именно такую техническую, технологическую, для технологических тех же стартапов, например, связанных с теми же дронами, например, то есть там с программированием, как я понял, там, если я спросил, а где все люди, того товарища, который мне показывал видео, там он снимал со своего дрона, который развозит, то есть это почтальон, так называемый дрон, типа коробка на колесиках, которая едет по дороге и отвозит в нужный адрес. То есть это там работает, то есть они там обкатывают такие вещи, там оно работает уже какое-то время, скажем так. Поэтому, то есть, как сказать, так взять подобные инновации где-то в Америке, почему там, допустим, это будет работать и это будет круто, инновационно, а у нас то же самое, по сути, как бы уже обкатывают в жизни, скажем так. И это является потемкинской деревней. Я вот пытался здесь дискутировать по этому вопросу, то есть, скажем так, то есть пытался объяснить, что вообще говоря, вот этот венчурный бизнес, вот эти вот вещи, связанные с прорывными инновациями всяческими, массовыми инновациями, так называемыми, они, вообще говоря, очень сильно зависят от денежного потока. То есть отгадайте, кто обладает самыми большими возможностями создания денежного потока. Конечно, не Россия. Поэтому в России такой Иннополис-1, а допустим где-нибудь в Америке их может быть там уже десяток. Я опять же не знаю точно, но просто сопоставляя возможности и, скажем так, необходимости. То есть они же могут быть различного направления. Ту же самую силиконовую долину взять, это же как бы тоже такой конструкт, скажем так, который был создан вот именно этим, в том числе денежным потоком. Давали много денег. Система Think Tank, например. Я просто как-то книжку почитал, пока болел в больнице. Случайно мне попала эта книжка. То есть там вообще-то это все такие большие
скажем так, системные вещи, которые вот в Америке, то есть они туда кучу бабла вваливали, все эти think tank, там было кучу разных исследований, которые выглядели странно, то есть там были примеры, то есть там очень странные примеры проектов, причем которые вроде бы заказывало Министерство обороны. То есть, как бы, казалось бы, фантасмагорические проекты, но дело в том, что делаешь разные проекты, это как какой-то вот подбор, скажем так, делаешь, и какой-то проект вдруг становится прорывным. То есть всякие, как сказать, отступы, ну, то есть девиации, то есть какие-то крайние вещи, ударяешься, там на это все расходятся деньги. Дело в том, что денег, допустим, очень много, и ты можешь себе позволить. И так как это все запущено на какой-то, ну, то есть, так как это некий тоже рынок, то есть государство, допустим, государство, либо какие-то другие вот институты, они, соответственно, как сказать, спонсируют это все, кучу денег дают на эти все стартапы, дают. Но это, я говорю, очень похоже на венчурный бизнес, но в данном случае это такой уже от государственный венчурный бизнес, когда, соответственно, а в России у нас куда идут деньги? У нас до сих пор, кстати, вот до сих пор деньги, вот недавно была какая-то статистика, и там в России до сих пор кучу денег уходит вообще за границу, оседает там на всяких счетах, те же самые нефтяные компании, то есть которые там все это продают, и остается все это за границей в долларах. Я предполагаю еще потому, что у нас сейчас доллар токсичная валюта в России, и, видимо, с ним уже просто так, допустим, в России его не покопишь. Возможно, еще и поэтому они оседают там за границей. Все эти рупии, например, которые не могут конвертировать. То есть из России сейчас увеличился, снова начал увеличиваться. То есть такое ощущение, что он прерывался, но сейчас снова начал возвращаться этот поток денег, вывозимых из России. То есть и это обидно на самом деле, потому что те же самые деньги, ну это как некие трудоденьги или ресурсоденьги, они идут куда? Они идут в ту же Америку. То есть вот вчера была передача, повтор Михалкова от этой передачи, как она там называлась, и там, ну, хорошая такая передача, которая «Бесогон» от 2017 что ли года. Там выступал в этой передаче товарищ, и он вот прям объяснял, что смотрите, сколько денег уходит из России. Они уходят, а могли бы оставаться-то в России, то есть, и как бы, ну, смысл понятен, то есть, все-таки, как создать вот эту систему. Ну я про что начал говорить, что все-таки сейчас снова тенденция о вывозе капитала, то есть очень важная вещь, это как сделать так, чтобы капитал оставался в России, и чтобы он шел еще из других стран, скажем так. А на базе вот этого денежного потока капитала уже можно, так сказать, растить вот эти все иннополисы, и очень, так сказать, большое делать технологическое развитие страны и догонять Америку по ключевым технологиям, по CPU, процессорам и по остальным, по электронике и не только по ним. Так, ладно, ну на этом все. Всем спасибо, до свидания.